Так. Это белый свич. Это желтый свич. Это свич под цветом черный. Это свич под цветом... не помню. Это свич под цветом еще один черный. Это красный. А это синий. Белые. Желтые. Коричневые. Фух, серые. Черные. Красные. Синие. Ты микрофон тупой. Чё? Я с микрофоном разговариваю, он не отвечает мне.